Так, это у нас, ребята, Audi почти готова, а это у нас Dodge Ram. Машина для того, у кого есть своя заправка, ребята. Я не знаю, американцы, конечно, в своем стиле. Просто посмотрите, какая тут салон. Просторный, нереальный. Здесь просто офигеть как удобно. Вот такие вот ручки есть, вот такой вот экранчик у них. Кстати, у них экран зависит от комплектации. Это у нас, по ходу дела, средняя комплектация, потому что на самой максимальной у нее экран как в Тесле. Вот. Жесткая машина, конечно, жесткая. Пробег 48 тысяч миль.